У нас у всех и у солдат ну, кодекс такой. Если человек сдается, то пока он будет выполнять все требования бойца вооруженных сил Украины, Пока он будет выполнять э, все требования, которые э, есть там в определенном буклете, которые они знают, и к ним в руки он попадает, либо птичкой мы их проводим к нашим позициям, либо берем ВКонтакте в плен. Но обращаться как-то э, к ним по-другому мы не можем, потому как, во-первых, э, для всех комментаторов, которые пишут, почему наших ловцев бывает, вы не расстреливаете, а мы не расстреливаем, так э, их солдаты и насилуют женщины, их солдаты еще отрезают головы, давайте повторять за ними, тогда ну, с кем мы воюем? Мы же должны быть другими. И второй момент, что мы скажем тогда родителям тех э, бойцов, которые в плену? Нам же менять на кого-то надо, нужен обменный фонд, поэтому мы делаем все для этого. Ну и то, что мы их снимаем, это не за для пиару или еще чего-то, чтобы они понимали, что для них единственный выход э, остаться целыми, своему командованию не, не нужны. Это приехали, Узнали задачу, куда идти, і потом следуя в буклеті всім установкам благополучно сдаться в плен. Вчора єдиний, хто сказав стосовно пропаганди, це був крест якраз. Я його запитав, чого ти, ну, чого ти взагалі пішов на війну. Він каже, я виріс на фільмах на радянських. Угу. Типу, я дивився фільми про війну. І він прямо сказав: таке враження, що він розуміє, що він, типу, робить неправильно, але він дає мені причину, чому він робить неправильно. Что это, это не я, это пропаганда. У них очень комплексный к этому подход. Нам кажется смешно. Нам кажется смешно короткие фрагменты. Смешными. А в перспективе десятилетиями к этому шло. Десятилетиями. Вот смотри. Я служил срочную службу в Дисне. И вторую половину в в селе таком, Перевальное, в Симферопольская область, э -э, там горы, там снималась 9 рота. Mm -hmm. И 36-я бригада береговой обороны э — -э, это та бригада, куда первые зашли зеленые человечки. Вот когда они разбредались, парк боевых машин там был, что они подходили к калитке mm -hmm. с офицером общаться, а наша армия еще в дубке там в форме стояла, с этой шапками-ушанками. Вот 9 рота снималась именно в этой части. И село Перевальное, оно небольшое, и все актеры там, Бондарчук и все остальные, ходили там, квасили там всего два гандылока на все село. И они на тот момент уже, типа, знакомились с офицерами, все. И, как рассказывали тогда еще офицеры, они вообще не считали, типа, что Крым — это украинский или российский, они уже там... У них на тот момент, у россиян, было понимание, что это их дом, типа, мы приехали, там, не, вы нам не одолжение делаете. Вот что у них четко, вот так воронок там за что угодно там, пьяный дебош, вышел с табличкой какой-то, вот сразу воронок пакует. и еще едет туда, говорят, болтаем тебе больше большего, либо СВО. Там у них, ну, типа, рекрутинг работает по-другому. Мобилизация. Да, так мы последнее время отвоюем все, все под следствием, либо все из тюрьмы. Вот какие разные армии, разные подразделения, следствие, либо тюрьма, и вот оттуда контингент. Ти зустрічав посеред полонених когось, ну, ідейного, щоб він ненавидить українців, що він хоче їх вбивати. От я задав їм питання. Говорю: от перший, хто так скаже, пожму руку за храбрость і поставлю двойку за інші речі. Ні один чоловік. Вони всі чітко сразу орієнтуються. Був один смішний в Бахмуті, ми знімали Олежку, якщо хто пам'ятає. Просто тип начал сначала на каком-то выдуманном языке разговаривать, он хотел съехать на то, что он не понимает русский. Потом он понял русский, и я ему показал молодого Степана Бандеру, и несколько до этого человек отвечал Путин. Ну и мы хотели этот же кадр, но он сказал, типа, и он понимал, кто это, и понимал все ответы, там, слава Украине, героям слава, слава нации, смерть врагам, все, они четко ориентируются. Но когда видят, там, я не хотел, не хочу, кадыровцы тоже, Поймали, но он оказался не кадыровец, чему сначала мы удивили, что он кадыровец, как он мог на линии соприкосновения оказаться. А он просто типа по документам в Грозном родился. И этот, ну он такой был, странный тип. А так они все знают, ни один человек не сказал, что идейный. Ну вот если где-то получится воевать, как оно у них там батальон, Русич этот дурак. Да, вот может эти скажут. Ну, как правило, эти еще быстрее будет, будут переобуваться. Кстати, они считают, что они очень набожные. Вот когда вверх ногами вытрушиваешь пленного, из каждого кармана иногда по две иконки выпадает. Самая жесть, которую я видел, это выдавали на бахмутском направлении Одну, один период времени, им как-то с посылками их присылали. Лик под святого сделан Путина. Это прям, ну, это мор... Мара... Да, это как... Икона типа там Путин за Типа икона, ну, вот там такая картонка, типа, на продукты сверху им клали. Я не знаю, зачем на передовой им там был... Помнишь, что там было? Бутылка воды, что-то еще. И я не помню, какая там маразм. Все, все, а все. они это с собой брали. И сверху она такая голубенькая или синяя была, я уже не помню. И вот так, типа, ВВ. И вот так у него типа ним там сделан. Но это такой же маразм, как знаете, вот эту церковь у них зеленую, сатанячую такую, с красными лампадами, которые все ступеньки переплавлены из э, снарядов э, большого калибра времен там, Второй мировой, из техники, которая тогда трофейную брали. И там. На одной из фресок, э, типа, изображен Сталин тоже. Типа Церквицы, Ленин, да? Старк, Сталин, да, там, какая-то сборище. А, да, Саябачок. Ну, это я не знаю. Это настолько маразм, это люди вообще никак историю не учат. Кто больше всего боролся с церковью в то время? Ну, кто запрещал церковь там? Ну да. А они, типа, там, ну, это просто там. Юбер, пекарь и аптекарь писали историю. Вот так все скинули, вот так натрусили, в зомбоящик выкинули. И вот так люди сидят. Ну, вот как в фильмах, реально вот так, да. Да, и потом это все разумеется. С ними невозможно разговаривать. Он тебе дакает, но в глазах он, ты видишь, что он вообще плевал на все. Он знает, как правильно. Чи нема такого вражения, что они чудово разумеют, что умовы умови не рівні, І якщо вони потрапляють в полон, то вони прям впевнені, що з ними все буде нормально, тому що в українців немає причини вбивати людей, а треба, навпаки, обмінний фонд. Ні, Не, по-разному. Некоторі, я ж кажу, застегнуті прям так, що просто дурдом, що от там типу, ми фашисти і будете здаватися в плен, типа вони там отрізають голови, все, що годне. вони прямо так іскрені, до трясучки, коли брали в плен. так один їхав, Его вытягивали два часа, потому что по, по нему стреляли. Ну, Работала артиллерия, чтобы он не вышел. Потом эвакуация долго происходила. И вот, вот эти 4-5 часов он вот так, как попка дурак. Не убивайте, пожалуйста, не убивайте, пожалуйста. Вот его аж телепало. И потом, когда уже размотали, когда ему там покурить дали, попить, он говорит, нет, нам типа вот сказали, что все в один конец. Ну, то есть мотивация так делать командиров понятна для того, чтобы они не сдавались в плен. Ну, что это поднимает им мотивацию именно контактного боя, либо каких-то действий, не особо. Вот у них, типа, с 500 они больше боятся 500 быть стать 500-м, чем попасть нам почему отказник да отказник потому что были случаи типа это не один пленный доказал и в интернете были эти видео когда в лесу по маршруту их наступления развешивают э, повешенными с табличкой 500 угу. ну типа отказник все не имеешь права жить и, и вот так ну отказник отказник урозни понимаешь отказник тот который идет в группе, которая обучена, которая одета, у которой есть для этого нужная выучка и нужное снаряжение, они понимают тактику, у них есть средства связи, и тот, который начинает там терпелить, типа всех подбадривать, а паника ⁇ это такая вещь, она очень заражает. Это один... 500 -й. а человек, которого вот так с воронка достали, одели в какие-то берцы, дали в руки калашек, пристрелили, не пристрелили, и сказали, вот ваша банда, вам вот примерно туда. Это другой 500, понимаешь? Человек, он типа в какой-то момент быстро догоняет, что он вообще не понимает, что несется, а вот так люди просто умирают, что-то прилетает, откуда-то стреляет, а уже украинцы кричат, давай, давай, маленький, иди сюда. Это другой 500, он просто не понимает, что ему делать. Ну это как нас с тобой посадить, ты же машину водить умеешь, да. а сейчас тебе формула 1, кинь типа, все, лети, на тобой все, сказать... стоит. да, и на тобой давай, давай ты что, дурак, понял? Ну, ты просто не понимаешь, как это работает. Вот и они не понимают, как это работает. Хотел бы я, чтобы они изменили это, не хотел бы. Но тут надо понимать, типа, психологию, раз мы разговариваем о пленных. Я просто вчера со всеми с кем спілкувався. Два момента. Никто не стреляет, типа, все пришли просто так. Mm -hmm. Я еще не встигнул ничего сделать. И второй момент. Нема никого идейного. Тоже этот момент, я им задавал, говорю, вот смотрите, сколько, говорю, берем вас, когда открываешь телефон переписки, та да, сейчас Маруся тут приехал, хохлов пачку на бараню, уеду. А говорю, когда вы попадаетесь, вы все там чуть ли не патриоты Украины, знаете, ответ на лозунг «Слава Украине» и все остальное. Но они сдуваются. Единственное, что они не соврали, что они не успели стрелять в каком виде. Человек, они в большинстве своем покупают сами себе амуницию с подъемных денег. Ну, им что-то дается, то есть они хотят лучше выглядеть, там типа комфортнее. То есть человек инвестирует в это средство. Потом месяц их всех, вот эти штормовцы, э, штурм В, штурм З, их месяц тренируют. И подготовка, ну, неплохая, в, в общем. После этого они идут. Э, Получается так на нашем направлении, что их присылают там неделю назад, их там большинство первый выход. Короче, да, они настыгают. Да, они-то стреляют и с удовольствием. Вот эти все пленные, если бы у них получилось прорвать линию обороны, впрыгнуть в окоп, они бы точно так же выполняли функцию зачистки, могли бы кого-то брали в плен и дальше бы развивали успех. Тут дело в другом. То, что у них это не вышло, а теперь ему в плену. И в принципе большинство пленных которые попадаются, которые не выходят в эфир там, по разным роду событиям, они все говорят, что у нас типа, такой приказ, что в плену можете что угодно обещать, говорить. Типа, самое главное, что вы не стреляли, не хотели там, и все остальное. Почему? Потому что командование страны агрессора понимает, что когда их возьмут, поменяют, первая же партия, которая поедет сюда, это просто так, хлопчики, молодцы. Сейчас с вами поработают ФСБшники, нету завербованных, а теперь, друженька, у вас есть опыт, вы боевые солдаты. Еще раз. Вперед, конечно. И на цель да? Я не знаю, я думаю, может нет, а может и да, они что-то что знают, проводниками будут. Как дойти, как минимум, не знаю.